Протягом усього року українці брали участь у голосуванні за кращу пісню. Відсьогодні ми його завершуємо та розпочинаємо оголошувати двадцятку переможців національної музичної премії Пісня року року-2014». Щоранку по буднях протягом грудня ми будемо нагороджувати виконавцю ваших улюблених хітів. І вже за мить до нас завітає перший гість, а точніше чарівна гостя. Хто саме зараз і дізнаєтеся? Музика завадила їй здійснити дитячу мрію. Якби вона не стала співачкою, була б водієм і не прийшла б сьогодні до нас молода, чарівна, красива, талановита. А до того ще й переможниця національної премії Пісня року року-2014» Світлана Тарабарова. Доброе утро, Света. Доброе утро. Доброе утро, друзья. Доброе утро, страна. Не могу не спросить, неужели действительно вы планировали быть шофером и собирались всю жизнь провести за баранкой? Ну, знаешь, Настенька, это было вырвано из контекста, потому как в детстве я действительно мечтала овладеть профессией, которая да. нужна будет обществу. И мне казалось, я же была маленькая, мне казалось, что водитель автобуса, он очень важный человек. Он всех собирает. Проходите, не толпитесь. То есть он, знаешь, вот лидер, <с> как-то мне казалось, что это безумно ответственная профессия. Моя мечта была владеть профессии, которая нужна будет людям. Ну, к счастью твоих нынешних поклонников та мечта не сбылась, сбылась другая мечта, Ты стала певицей. Конечно. И э, твоя песня э, сейчас э, завоевала совершенно почетную прекрасную награду песня року 2014. На самом деле я до сих пор не верю, что это происходит. Это как маленький сон, потому что я об этом мечтала, мы все к этому стремимся, а как для автора и композитора это еще больше как бы тешит меня ты являешься и автором и композитором этой да, песни да я пишу музыку сама тогда у кого как не у тебя спросить что вдохновило на написание именно этой композиции конечно любовь песня называется мы верим в любовь и мне было немножечко грустно в тот момент, когда я ее писала, мне хотелось развеселить себя, подарить что-то теплое не только себе, но и зрителю. Быстро она у меня родилась, вечером поделилась с друзьями, и кто-то за столом сказал, «Господи, да это же песня, похожа на саундтрек к фильму «Любовь в большом городе 3». Я говорю, «Ой, да перестаньте, где я, где саундтрек?» Но я поверила в себя и поверила в песню, написала режиссеру в Фейсбуке. Отправила ему песню, говорю, Мариус, здравствуйте, вы меня не знаете, но мне кажется, эта песня очень похожа на ваш саундтрек. И буквально через полчаса пришел мне ответ. Безумно красивая песня, мне нравится. Берем. Беду... Так, ну как бы он так сказал, и я не верила до конца, но когда подписывала финальные документы о передаче прав, я уже поняла, что эта сказка свершилась. Я предлагаю сейчас вместе со зрителями посмотреть фрагмент этой самой да. песни. Веришь, значит, точно, в большом городе, встретишь! Любовь. Часто говорят, что э, встретить любовь в большом городе довольно трудно. Но глядя в твои сияющие глаза, я подозреваю, что ты знаешь какой-то секрет. Ну, конечно же, секрет – это мы сами. Если мы верим в любовь, она обязательно нас находит. Я мечтала писать и дарить людям песни, которые будут вдохновлять, которые будут перечеркивать все плохое и как бы настраивать на позитивную волну. Я стараюсь. И спасибо вам большое. На самом деле хочу. Благодарить всех-всех зрителей, кто голосовал, родителей и вообще, в принципе, жизнь за то, что есть возможность творить. Ну, можно с уверенностью сказать, что любовь своих зрителей в большом городе, в многих больших и малых городах, ты точно встретила. Спасибо а, тысячи большое. поклонников проголосовали за твою песню. А, чего ждать от автора-исполнителя Светланы Трабаровой в ближайшее время? Конечно же, ждать теплых, душевных песен. Совершенно недавно я выпустила свой дебютный альбом под названием ⁇ Мир всем ⁇ И вот он только облетает сердца людей, слушателей. Он им нравится как по комментариям. Сейчас я уже начала работать над вторым альбомом. Безусловно, это будут и клипы, и песни. То есть я работаю, я стараюсь. Света, я и вся наша команда «Утро с Интером» с огромной радостью и удовольствием еще раз поздравляю тебя с заслуженной победой. Эта статуэтка полностью теперь твоя. Спасибо. Ты можно Ты заслужила, быть. можно взять. Спасибо большое. Невероятно вообще сегодня сбылась моя мечта. Спасибо большое вам за то, что делаете артистов счастливыми. Спасибо. Спасибо, Спасибо Светлана.